Это, во-первых, уникальная инициатива. Это впервые, когда именно на местном уровне люди сплотились и инициатива о том, чтобы вместе и украинская сторона, и молдавская сторона занялись развитием своих территорий. И главное, что вот это видение, оно направлено именно на наше будущее, а именно интеграции в Европейский Союз. А уже исходя из этого, уже и организация всей работы. И то, что прозвучало сегодня в рамках форума о том, что не надо ждать, когда решатся другие проблемы. Нам нужно действовать сейчас, потому что мы можем способствовать решению тех проблем, с которыми сталкиваются сейчас наши страны, и э, Украина, и Республика Молдова. И э, то, что э, инициатива исходит от местных администраций, то, что э, вот настолько активно привлекают примаров с мол, молдавской стороны, это э, вызывает, вызывает и уважение, да, и э, я считаю, что это должно быть поддержано и в других структурах, и на национальном уровне, и дальше уже на международном и европейском уровне.